Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу рассказать вам о первой помощи вашему ребенку при сухом кашле. Многие родители знают, да и не только родители, и взрослых мучает этот недуг, когда кашель забивает просто до слез и мокрота не отходит. Тут уже готов выпить и съесть все что угодно. Но не обязательно пить и есть. Можно сделать прогревание. Особенно вашему ребенку. Многие из вас спрашивают, как лучше полечить ребенка от кашля. Так вот, такой природный компресс, конечно же, горчичники, которые можно приобрести в аптеке, тоже очень хорошо помогают. Но нежную кожу ребенка они могут сжечь. А вот имбирь обладает природными свойствами антибиотика и прогревает очень хорошо, не оставляя ожога. Что нам понадобится? Для компресса, конечно же, понадобится пленочка, а также все это берется в пропорции 1 к 1. Берете любую ложку. Если это столовая, то все берется по 1 столовой. Если десертная, то все по 1 десертной. Или все по 1 чайной. Вот, например, у меня десертная ложка. Значит, 1 десертная ложка тертого имбиря, 1 десертная ложка хорошего меда, 1 десертная ложка оливкового масла и 1 десертная ложка муки. Мука для того, чтобы мы могли замесить такое как бы тесто, чтобы компресс не растекался, когда он нагреется на теле. Вот так. Кладем ложку муки, нарезаем почищенный имбирь мелкими кусочками, как чеснок, чтобы легко было раздавить в чесночнице. Так, теперь сюда добавляем оливковое масло. Так как мы делаем в первую очередь для ребенка, конечно же, берем натуральное первого отжима, экстра virgin. И если нет оливкового, возьмите любое другое натуральное. Можно, наверное, и подсолнечное, и льняное взять. Так, и столько же меда. Вот такого хорошего меда. Возьмем ровно столько же. Теперь хорошенько все вымешиваем. Все, наша лечебная прогревающая смесь готова. Теперь мы берем полиэтиленовую пленочку, вот такую. Ну, размер, конечно, вы подбираете по вашему ребенку или по взрослому, по тому человеку, которому вы будете делать. Вот так все выкладываете. Можно делать сразу и на грудь, и на спину, но обязательно исключайте область сердца и спереди, и сзади. На область сердца делать не нужно. Размазываете. Или можно намазывать прямо сразу на грудь и на спину. А пленочку прикладывать и прижимать сверху. Это как вам будет удобно. Не забываем сверху укутать теплым шарфиком. Что еще хочу сказать? Конечно же, прогревание делаются только в тот момент, когда уже прошла температура. Иначе вы нагреете температуру снова. Сначала сгоняется температура, а еще раньше вы обязательно должны обратиться к врачу. Так как кашель – это очень серьезная вещь. Он может перейти и в воспаление легких, и в легких может набраться жидкость, образоваться плеврит. Таких случаев очень много. А тем более, если вы делаете это детям, то дети от температуры и от воспаления легких, они сгорают просто как свечки. То есть, вот час назад он сидел, играл, а через час он уже сгорел. Я таких случаев за свою жизнь знаю очень много. Поэтому не тяните, вызовите сначала доктора, пусть он посмотрит. Если у вас ничего серьезного, такого как воспаление легких, нет, а бронхит или трахеит, и уже спала температура, то пользуйтесь на здоровье. Этот компрессик вам обязательно поможет. Накладываем его на 3 часа. Взрослому можно оставить на всю ночь, ребенку на 3 часа. Затем смываем теплой водичкой, и все, больше делать ничего не нужно. Вот такой компресс у нас получается. Его можно легко взять в руки, он не течет. Лечите своих ребятишек народными средствами. Это всегда альтернатива таблеткам, антибиотикам. Бывает, что к ним и не приходится прибегать. Ну, а уж если
серьезный случай, то народная медицина всегда хорошо помогает и параллельно официальной. То есть, если ребенок ваш пьет микстурку, пьет таблеточки, ставит укольчики, но температурка спала, то и вот такое прогревание, оно лишним не будет. Только как можно быстрее поставить его на ноги. Всего вам доброго.